Идеальная покупка для таких же домашних эстетов, как я. Ну или для тех, кто постоянно мерзнет зимой. И, конечно, тех, кто обожает огонь. Я могу жечь костер часами. Сейчас, в период лета, этот камин можно купить неприлично дешево. Недавно на ВБ я увидела, что он стоит 3 с небольшим тысячи рублей, хотя он большого размера. Зимой же этот камин стоит более 8 тысяч, поэтому рекомендую позаботиться о себе заранее. Собирать его, конечно, то еще удовольствие, много колючих вещей, так что будьте аккуратны. Много разных расцветок, белый, черный, серый, но мы выбрали себе белый. Мы пользуемся им полгода и обожаем его. Ставим ему лайк.